Hello, Unky Rose. So you can now run cancel only once. His on hit cancels are still the same, which is good. It feels like having armor. Hello, Hayabusa. Just give me a second. So the king now can do pressure against Kong Lao and not be afraid of his spin ever again, even duelist. I mean, look at this.
Let me put him on reversal. Cyclone. I wonder if I can do this for a longer period of time. So if you time it perfectly, this is so fun. I don't care. I don't care. I don't care. Damn it. Okay. Now let's see what. So Dragon's Fire, his only nerf is his run cancels. He can now he can't do gapless pressure anymore, and he can cancel on block only once because of stamina nerf they did. Look at the stamina. It costs 50% of stamina to do a run cancel, just one run cancel. And you see, he always tries to reversal me, which means that there is a gap in this pressure. Okay, now I want to see if he can break two hit armors. Liu Kang. Let's take Takeda. Nope, no more pressure with solar flare. That's true. But if I do this... No. Something like this. See, he can still break even two hit armors, but the slow ones. Liu Kang doesn't care about super armors.
his flame fist cancels are still the same. I don't feel a difference. Even though the patch note says that he has a more frame, he has to wait. He needs to wait more frames before he can cancel his whirlwind punches into another special. But I don't feel the difference at all. Let's see if I can still combo in the corner this. Yep, still the same damage, 44%. But his whirlwind punches don't have armor anymore. So you can't wake up with this for free anymore. But these punches might be one of the best armor breaking tools, even against two hit armors. For example, let's put Takeda to reversal his super punches. See? I don't care. Oh yeah, he now has a faster poke. 7 frames, finally. A fast poke for Liu Kang. I don't care about two hit armors. You see? No armor. Unfortunately, no armor. Yeah, it definitely did. Okay, let's do this. Now let's see duelist's potential to break armors. Look at this. He now deals damage with his red orbs while the opponent is standing.
Now you can run towards him through red orbs. Red orbs now stop the run. You see? Let me check his corner combos. Nope, still the same. Damn it. But what if I do this? By the way, if you ignite his low sphere, it hits mid still. So, look at this. I will make opponent block only standing. So you see, I still can hit him low. You see, when it just blows up, it hits low, but if you ignite low red orb, it hits mid. When they announced this buff, I thought that if you ignite low red orb, it will still hit low, but unfortunately, that's not the case here. So let's see how much damage he deals just on block if I put red orb to, you know, to drain life from the opponent while they're standing there. Holy shit. That's a lot of chip damage. Yes, they nerfed Flame Fist and Dragon's Fire. You can no longer do block pressure without gaps, and you can cancel only once on block. Because of the stamina nerf, you no longer can do long block strings with run cancels. I will show you. You see? Even if you do forward one, which is 6 frames, it still won't jail on block, so there will always be a gap from now on. But
this was done to all characters who can run cancel their specials. It was done for everyone, not just Liu Kang. It is only on block. On hit, you still combo the same way as always. Well, on hit it's still all the same, it only affects block pressure, but as I said, it was done for all cancelling characters. Reversal, let's say Dragon's Wrath. You see? Previously Johnny Cage could do a knee, run cancel and another knee and there was no gap. Now you can armor through his pressure. And he can no longer break your armor. You see, it concerns all characters who could do gapless pressure through run cancels. Raiden. Still, I think that Raiden will be one of those characters who will not care about
if your armor has 2 hits or not, because of how good his armor breaking normal moves are. For instance, let's try to break 2 armors from Liu Kang using Raiden. You see, he has normals that can do multiple hits at once. So it will break any armor. Would it be even? I guess he can even break X-rays like Liu Kang Flame Fist can. All right, let's try. No, let's try to do on Wake Up. Wake Up, Dragon's Wrath. You see? Well, if you time it perfectly, not like I do this. Well, something like that. So characters with fast multiple hits will still break armor, even if it's 2 hits. So I think that Liu Kang, Duelist Liu Kang, is now his best variation, because you don't need stamina for pressure. Dragon's Fire can no longer jail with his run cancels. So any variation now has a gap during block pressure. Would it be Duelist, Flame Fist, Dragon's Fire? And so since Dragon's Fire needs stamina for pressure and combos, Duelist don't. He doesn't need stamina to extend his combos. And he no longer needs to fear armor launchers, since they all don't have armor anymore. So, as I have shown already, you can pretty much loop any Kung Lao player who likes to mash spin on block, like this. Oh,
But you see, these Sun Strings don't have a huge advantage after Galvan won. But you can bait reversals and then punish it. Что-что, можно только один раз канцелить теперь на блок. И там без дырки уже не получится совсем. И да, ровно одна отмена и все. Больше у тебя не хватит. Ты даже не даже если... как тебе объяснить? Скажем, ты сделал F2-1-3, run cancel, и скажем, у тебя попало F4-4 в хит, ты не сможешь это с хит конфермить, потому что у тебя будет ровно минус 50% стамины к этому времени уже. То есть вот... Поставим вот ему этот циклон сейчас. Да, конечно, можно теперь на арморы вообще полностью положить это болт. Однако, вот ты следи за стаминой, я сейчас сделаю один cancel. Вон, сколько у меня уже стамины нет. Видишь, я сейчас попытался сделать это, и после F4-4 в хит это, там стамины нет для того, чтобы с хит конфермить. Короче, полная жопа с отменами. Можно, конечно, не беспокоиться теперь за арморы, но все равно обидно. О, смотри-ка. F1. Это единственное, из чего теперь можно true block string получить из 6-фреймового джеба. Однако вот это уже безнаказанно не отменишь. Блин. Даже бэкдэш ловит, да? А из-за того, что приходится держать на 3 фрейма дольше, из-за этого ты просто не успеваешь это пробежаться вперед и уйти в блок. То есть вот эту... Что именно повторить? То есть B1-2 ты больше не отменишь это с бейт, ну, с бейтом реверсала в блок. По крайней мере быстрый, потому что из-за того, что приходится на 3 фрейма дольше держать, ты просто не успеваешь сделать пробежку и уйти в блок. И даже в бэкдэш уже не спасет. Но опять же, это против вот реверсала типа спина. Ну и F1-2 это единственное, из чего true block string теперь получается после F2-1-3. Ну вот, повторяюсь, то что F1-2 это единственное, из чего true block string теперь получается. Блин, я до сих пор еще не привык к тому, что приходится на 3 фрейма дольше держать.
Вот. Ну вот. Блин. Ай, ладно. Это надо заново привыкать. Ну, даже если это не получится True Block String, все равно, по крайней мере, ну, лаунчеров можно уже вообще не бояться. Тебя вот пока не было, я тут показывал за дуалиста, как вот можно будет этого Sleeps Like Lion это, ну, убивать. Вот, смотри, вот я сейчас поставлю его на реверсал. Так. Циклон. Черт. Не стоял. Да. Тут даже F4-4 после этого перебивает. В общем, полный порядок с дуалистом теперь. Dragon's Fire, конечно, пострадал из-за стамины. Ой. Можно неплохо бэдить реверсалы. А вот это наказывается B1-2 в DD1, тут тоже наказывается в этой вариации. Но тут наказывалось всегда. И это наказывается. Да, то есть забить на армор можно только после F2-1-3. У флеймфиста, в принципе, все то же самое. Единственное, что вот убрали армор на кулачках, а там они писали что-то, что типа там больше фреймов там добавили на то, перед тем, как можно отменять кулачки в следующий спешл, но я что-то этого вообще не почувствовал. Абсолютно то же самое для меня. CyberTR, no, you can still use his cancels to extend your combos and to bait reversals. Plus, since launchers don't have armor, Dragon's Fire can simply ignore any attempts to do a reversal launcher and just break through further. С дамагом все тоже полный порядок в этой вариации теперь. Блин. Ну, эта вариация может стать теперь еще больше Brain Dead, чем обычно.
мне понадобился один бар, чтобы снести 55%. Один бар. В то время как другим персонажам надо два бара просто для того, чтобы продолжать свое комбо. Я за один бар сношу 55%. Сорок семь, да какая разница? Изи, изи мани просто вообще. Черт. А, кстати, еще вот у дуалиста вот есть две эти, как их, уникальные комбо-серии, которые заканчивались мидом. А теперь их сделали оверхедом. То есть у него теперь есть типа такой, ну, миксапчик. То есть он может сделать либо оверхед, либо low fireball. То есть оверхед ведет на hard knockdown, что выводит тебя на wake-up игру против игрока. И то есть, скажем, можно помчаться на его wake-up и... вот этими кулачками сломать даже двуххитовую попытку сармориться на wake-upе. Медленный армор он точно должен ломать на вейкапе. Ну, вот сейчас попробуем, например, против Такеды. Привет, Кастл. Да, армора-то нет. Я говорю, он сейчас может эти вейкапные, даже двуххитовые арморы, скорее всего, ломать. Если они медленные, конечно. Я сейчас попробую сломать двуххитовый армор у Такеды на вейкапе, а потом у Люкенга, потому что у Люкенга ДБ2 побыстрее, чем кулачки у этого, у Такеды. Поставил он на реверсал, ой, какой реверсал? Вейкап. Кулачки. Это просто вообще... ой... вот вам и супер армор. Ох. Супер армор, значит, не прокатит. Не прокатит никогда. Два хита армора, да не смешите. Ну и сейчас попробуем у Люкенга, так как у него есть... ну, у него два быстрых двуххитовых армора теперь есть. И против них потестить будет любопытнее. Basic stupidity. He no longer has armor on enhanced whirlwind punches. This has no armor anymore. Чипо. Ну, в принципе, вот как. То есть Dragon's Fire так-то вроде бы пострадал. Он теперь может отменять только один раз на блок. И если, скажем, ты сделал F2-1-3 по блоку, отменил, и попытался пойти с F4-4, и она попала в хит, ты продолжить это не сможешь, потому что у тебя уже будет минус 50 стамины, ну, ты потратил на первую отмену. То есть Dragon's Fire больше не может хит конфермить после того, как он после удачной отмены по блоку попал в хит. Он не сможет хит конфермить дальше в комбу, потому что не будет хватать стамины. Так, что я хотел-то? А, да. Ха-ха-ха!
Он даже вот такой армор ломает, хотя он вроде бы быстрый. Двуххитовый армор. Так, он и такой армор сломает. Ну и это он сломает тогда тем более. Флеймфисту посрать, короче, на эти. На двуххитовые арморы. То есть хотите убивать даже те, у, ну, то есть считайте вот противники, у которых нету армор лаунчера, медленный двуххитовый армор, берите флеймфисты и просто вот можно вот не задумываясь просто убивать. Не, ну у Dragon's Fire все еще есть зонинг, все-таки. У кого есть еще быстрые двуххитовые арморы, так, в теории? На ком еще можно попробовать? Потому что надо сломать какой-то вот самый быстрый двуххитовый армор, который сейчас есть в игре, чтобы понять, может ли Flamefist, ну, Брейндедова убивать. Точно! У Sub-Zero же слайд. Слайд это один из самых быстрых спешелов в игре. Если я сейчас сломаю слайд на вейкапе, это будет нечто. Так. Увы. Вот так вот. Такие вот дела, ребят. Зато можно делать вот так. То есть B1 отменять в свой армор и ломать даже так. Потому что B1 это 2 хита, и третий хит ты наносишь своим армором. Ну-ка, сейчас попробуем тейкдаун Скорпиона сломать. Liu Kang, Scorpion. Да, тут вообще не сломать. Хотя... Но это надо самому армор иметь, так что это... Но сломать можно. Хотя, мне кажется, мне даже похуй не надо делать. Да, мне не надо делать похуй. Я могу просто своим армором дать в ответ. И самое, что прекрасное, у Лю Кэнга вот этот спешл, он безопасный на блоке. То есть, если противник решит блокировать на вейкапе, а не вейкапиться армором, я все равно остаюсь в безопасности, даже если это попадет в блок. То есть я могу тупо перебивать чужие эти арморы и это. И оставаться в безопасности, даже если попал по блоку. То есть
Ну, не знаю, у Лю Кэнга, мне кажется, все шансы на то, чтобы теперь побеждать спокойно. Не, у... Basic Stupidity Down One has a slow window that when he cancels into special. Так. Забавный трейд. Смылся, просто смылся. И потом наказал в ответку. То есть смылся и прилетел наказанием просто. Блин. Ну не знаю, мне Duel Links нравится намного больше. Давайте попробую что ли за него поиграть в онлайне. Точно, мне же. Они же с этим патчем, короче, весь мобильный контент на халяву открыли. Наконец-то. Спасибо большое. Мне не хватало как раз этих костюмов для коллекции. Чтобы у меня все вообще было открыто. Теперь у меня абсолютно все костюмы есть. Кейси Кейдж. Ни одного закрытого костюма больше нет. Зашибись. У Лю Кэнга, конечно, много костюмчиков. Но можно было побольше. Я вообще не отказался бы, чтобы Лю Кэнгу сделали костюм призрака, как в Mortal Kombat Deception у него есть. Костюм призрака и костюм зомби, вот что надо было добавить. Ну и костюмчик из МК3 было бы неплохо, кстати. У него там такой, хоть и простецкий, но стильный. Будет интересным этапчиком с новым дуалистом.
Что-то, видимо, в онлайне никто играть не хочет. Ну, конечно, если арморных лаунчеров больше нет, так зачем играть в онлайне-то? Faction battle. Нет, не с таким пингом, извини, чувак. Попробуем. Я боюсь из-за того, что у меня стрим запущен, у меня сейчас будет это лагать онлайн. Лишь бы не лагало. Round one, fight! Да, красные шары всех пугают. У Котал Кана теперь его локоть хай, и нету армора на лаунчерном мече. Как теперь Дангас будет попадать в топ-8, я не знаю. Да, Котал Кана порезали точно так же, как он режет себе грудь. Только еще больнее.
two, fight! Опа, опа, вот это хит консервы пошли. О нет, у него 2 метра, он может закомбить. Это было изнасилование. Если мне память не изменяет, B1-2 это минус 3 на блоке. То есть ты можешь делать B1-2 и потом еще B1-2, потому что туда даже арморный лаунчер, по-моему, теперь не влезет. Хотя... это надо протестить. Ну-ка, сейчас подождите, я быстренько проверю, верна ли моя теория. Просто не знаю, может они просто не успевают прожимать что-то после заблоченного B1-2, что я, чекая их дальше, они едят это в хит. Либо там действительно это теперь можно обузить, просто потому что туда это... ну, не влезть из-за маленького минуса. По-моему, там минус 3 у B1-2. Сейчас глянем. Да, минус 3 на блоке B1-2. Так. Тогда вот попробуем сделать, поставить, делать циклон. Нет. То есть так можно набейтить, просто не отменяя ни во что. Но делать так, как я это только что делал против Мелина, этого нельзя будет против... против Sleeps Like Lion, по крайней мере. Касты льда я в Mortal Kombat на геймпаде играю. У меня стик только для японских 2D файтингов. В Tekken я тоже на паде играю. Я пробовал в Tekken на стике на PlayStation 3 в Tag Tournament 2. Мне совсем неудобно показалось. На геймпаде гораздо удобнее. А вот в Street Fighter там вот делать все эти полукруговые спешалы гораздо удобнее со стиком. Не, просто на этом... на реверсале Кунг Лао просто, мне кажется, было лучше всего чекать это. Ну, насколько ты безопасен на блоке. То есть, если бы тебе проходил его армор, значит, ну, у тебя проблемы были, ну, с тем или иным этим. Как это сказать? Что-то я потерялся в формулировке. Ну, то есть, можно было проверять свой прессинг по блоку, если туда попадал... спин реверсальный, экзовый, значит, у тебя там, ну, достаточная дыра для того, чтобы он проходил. Если ты не успевал уходить даже в блок, значит, у тебя там было все совсем плохо. То есть, это, например, B1-2, даже если сран канцелить, да, сран канцелить, это звучит смешно, конечно, если говорить быстро, но вы понимаете идею, то, что если сран канцелить B1-2, то там в блок не успеешь уйти после реверсального этого. Ha!
least you are trying. Round two, fight. Как я на это мог попасть, а? Господи. Ё-моё. Что-то как-то вообще слишком плохо играем, как всего. Да ё-моё. Ну всё, я труп. Я не знаю, как против таких китан играть. Он просто все подряд жмет. Вообще все. Ну ладно, что бывает. Привет, я уже показывал, когда начинал стрим. Я могу после этого боя повторить в ускоренной уже программе. Как я на это до сих пор попадаюсь, а? Был какой-то трешечок сейчас. Я только не понимаю, зачем он пытался два раза миньона нижнего вызывать в комбо в одном. Это было странным решением.
Так. Шинок. Сейчас-то по-быстрому пробегусь. Еще раз. В общем, у дуалиста понерфили его усиленную белую вспышку. Она теперь вместо плюс 15 и плюс 10 на блоке и отталкивает еще дальше, чем обычно. То есть это, как этот, бездырочный прессинг больше не поделать. Вон, на какое расстояние. Так, ну из нерфов у дуалиста это все. Красная сфера теперь наносит постепенно урон, как ловушки Рейдена или колючки Эрена Блэка, и они останавливают бег у противника. То есть я отпоставил, и вот по 0,5% наносится постепенно дамага. На здоровье, смотрите. Это как кислота у чужого раньше уносила здоровье, так же сейчас можно шариками. Вот, значит, шарики теперь останавливают бег. То есть через них теперь не пробежать, как обычно. Только телепортироваться с другой стороны у тех, у кого есть телепорт, либо перепрыгивать. Но пока будешь перепрыгивать, я могу успеть это, ну, либо санти-эйрить, либо после того, как поставил красную сферу. Ну, то есть, вот, предположим, такой сценарий, то, что вот... Так, сейчас... То есть, я вот поставил сферу, да? Противник попытается ее преодолеть, и он... Ну, пробежать он не сможет. Просто проходить тоже не вариант. Разве что можно дэшами вперед, наверное. Продэшиться быстренько через него, но это можно встретить и наказать. Если противник попытается перепрыгивать, я просто подорву ее, когда она будет под ним, и он взлетит на воздух. И там можно будет подбежать и комбить дальше. Или же если просто вот поставить, он попытается перепрыгивать, можно... Так. Можно просто вот санти-эйрить вот этим делом. Встретить. Инстантовой вспышкой белой. Dark Sun, но мне пока все нравится, что, ну, как за дуалиста теперь можно играть. Игнорировать все лаунчерные арморы — это вообще красота. Так. Что еще ты у дуалиста не рассказал? А, если вот сейчас, вот скажем, дуалист заряжает свой баф, и его ударить во время зарядки, то он останется с тем бафом, который успел зарядить. Раньше для того, чтобы баф остался, надо было вот именно зарядить и отпустить спешл, чтобы у тебя баф остался. Но теперь, если, скажем, ты пытаешься зарядить до третьего уровня, и вот ты там зарядился, первый, второй уровень, и тебя перебили, ты останешься со вторым уровнем. Ezel, yes, he is down one, is now 7 frames. Liu Kang has a fast poke, finally. Так что, ну, сейчас попробую записать, да? Так. Черт. Так, я контролирую второго. Записать Liu Kang. Раз, два, три. Видишь, баф у него до сих пор остался.
сейчас у него второй уровень остался. Так остался первый. А так второй. То есть перебиваешь ему зарядку, у него баф все равно остается от того уровня, который ты успел зарядить. Это охрененно на самом деле, это очень круто. То есть, по крайней мере, теперь эта зарядка будет не впустую. То есть ты зарядился, даже если, ну, по тебе попали в хит, то ты потом сможешь, если что, вейкапнуться с этим бафом. Баф-то, кстати, этот, ну, достаточно-таки мощный. Он, то есть он очень круто меняет все его комбо. Ну, весь его комбо дамаг. То есть вот, скажем, его стандартное БНБ в углу, да? Так. Без бафа. Так. Еще раз. 34%. Зарядим на один уровень. 37% стало. Раз, два. На втором уровне. Сорок 4% на втором уровне. Раз, два, три. Пятьдесят один процент с 34. То есть БНБ, которая наносит 34 обычно, наносит 51% с этим бафом. AK-47, I do speak English, but majority of my viewers currently are Russian-speaking people. Так. Ангинайз. Дальше, если пойти по Люкенгу. У него, в общем, во Флеймфисте вот с этого спешала убрали армор. Все остальное абсолютно то же самое. То есть, вот убрали с этого армор, все. Все остальное абсолютно то же самое. Они там что-то писали про дополнительные фреймы в отмене после кулачков дальше в спешалы, но я этого не заметил. То есть он по-прежнему комбит, как и всегда. Да, здесь тайминг очень жесткий. Так, ну и в Dragon's Fire, собственно, у него понерфлены стали отмены. Из-за того, что ему увеличили то, сколько он должен держать, вот зарядку, прежде чем ее отменять на блоке. И то, что стамина тратится быстрее, он теперь может сделать только одну отмену на блок, и если он после нее, скажем, успешно... Ну, сейчас покажу. То есть, вот, скажем, я поставлю, да, блокировать его стоя, шинока. То есть, видишь, если, скажем, я сделал F2-1-3 отмену F4-4, я F4-4 уже не с хит конфермлю, потому что стамины нет.
стамины не хватает больше. То есть все, что он теперь может, это примерно вот так. И семифреймовой покой долбануть, чтобы он там не попытался сделать. Перебить все, чтобы он там не пытался сделать. Ну или пойти с этим. То есть стамины теперь намного не хватает. И то же самое у всех персонажей с отменами теперь. Dark Sun, ты имеешь в виду, которые без дырок? Привычные, да, то есть вот F213 у него с дыркой теперь. Но он может без дырки сделать F213 отмена F12. Ну, то есть с шестифреймовым джебом он может сделать true block string. Так. Ну вот попробуем, скажем, я сейчас запишу F213, и попробую перебить. Посмотреть, ну, настолько ли у него это большая там теперь дыра. Но я пробовал против реверсала Кунг Лао, там всегда проходил. То есть как бы идеально у меня не получалось отменить F213 в F213, там всегда была дыра. То есть дыры нет только вот... Вот в этом. Только в этом. Так. Черт. Так. Записать. Искусственный интеллект поставить на... блок. Так. Да. Дыра есть. Но пока не перебить. Пока не перебивается, только армор. И не выпрыгнуть. О! Ты смотри-ка. Можем двумя дэшами уйти просто. Оп, оп, все. Так он не сломает, а если... Блин, опять не то. Нет.
Ну, то есть, да, теперь за бесплатно поотменять он не может. То есть, там теперь, ну, по крайней мере, за Dragon's Fire, мне кажется, вообще всем персонажам с отменами сейчас придется полностью переработать свой геймплан, чтобы побеждать. Yes, Ezel, his enhanced flying kick and Dragon's Roar have 2 hits of armor now. Не, Dark Souls, я же только это, по Лю Кэнгу специализируюсь. Skywalker, all characters with run cancels have been nerfed.
because of stamina and additional frames you have to hold special before you can cancel. It's not completely useless variation now, you just have to redo your game plan. You can still hit confirm all of his combos like always. All cancels work exactly the same on hit as before, but not the same on block. Action battle.
Skywalker, Liu Kang can armor break on wake up with Flame Fist or with some setups. I can show you after this match. Skywalker, you can break her enhanced role. Maybe not the normal one, but enhanced you can break with Liu Kang still. Let's try this out. Now let's try to do something against normal roll on wake up. You need to time it.
You can. Yes, you can. You can. Now, what was that? I want to check if Takide can steal a jail with his low kunais. Yes, having a fast poke for Liu Kang can help him get out of pressure of other characters. And better anti-air or anti-cross-up. I guess. You can now armor through his kunai. You can armor through, and most likely you can now backdash his low kunais. I don't know if you could do this before, but you can backdash his kunais now. Not this one, unfortunately. And not the far one. But let me try this. You can even jump. Dark Soul, ты же там что-то это жаловался насчет этого. Ты, Dark Sun, ты же жаловался что-то насчет этого? Ну, того, что он с кунаями может продолжать это, свой дебильный прессинг. Как видишь, у него там теперь дыра, из которой даже выпрыгнуть можно. You can jump from these kunais now. To me, Flame Fist and Duelist are probably now the best Liu Kang's variations. But Dragon's Fire is not dead. You can still win with Dragon's Fire, I think. Liu Kang. Shinnok.
I mean, he still got his instant air fireball combos, his zoning game. His low fireball is the best low fireball among all his variations. Fight!
Ice Kid, you came late. I have already shown everything, all changes that Dragon's Fire got. But no, I haven't used him online yet. I can try now. Online is laggy when I am streaming. Buzu, no. No more jailing from run cancels for all characters. No, Flame Fist is still good. In my opinion. Liu Kang. I think Duelist is his best variation now, because he doesn't need stamina for pressure and he can ignore all armors after forward. Seriously? It is my time to shine. I think Dragon's Fire is still good. I mean, this patch changed this game so much that you don't need a gapless pressure through cancels in order to win. Not anymore. You can still bait reversals through these cancels and then punish them.
it's not only Dragon's Fire who got nerfed. All characters with run cancels get nerfed. You have mocked my abilities. I have indeed. I will use them to end you. Round one, fight. Think again. Liu Kang wins. Well, that was neat. I made a person to rage quit against Duelist. Takeda, Liu Kang. He got salty because his sky dropped got blown up by my red orb. Did you see that he died because he went through red orb? Red orb now deal damage by time, you know, like Raiden's traps. So it killed him right now. Damn, that was fun. Hit confirmed! No! Did you see that hit confirmed from full screen? Fight.
Yes, I escaped. Damage over time. That's what it was, damage over time. That was fun as hell. Damn. He died because he went through my red orb. That was really fun. Duelist can now have more of situations like this, you know? It will be very hard to come back against Liu Kang. Because once you step into red orb, you're done. No! What did you expect? Final round fight! Shit! Oh my god! Oh my god! That was so stupid. He should have won this match. He should have won this match. That was stupid.
Yes, down one is 7 frames now. Faction battle. It's him again. Liu Kang. Shinnok. Yes, it makes a huge difference. He can now poke out of the pressure of other characters. Round one, fight! Unfortunately, when I stream, the matches are laggy. Without streaming, so my connection. No, well, I mean, when I'm playing off stream, my connection is much better. I don't know if you have seen this, but there were a few rollbacks against that Shinnok. Both matches. Alien. Let me try to think about some new setups you can do thanks to the option that you can ignite red orbs with white ones. For example, if I do this, have you seen that shit?
that's better. Pink Rainbow, Duel List was always my favorite variation. I always think the best of this variation. Not bad. That doesn't combo. Okay. So let's try this. Nice! 41% meterless. With no meter, 41% in the corner. That's decent. Захвата можно комбить только с двумя шарами. Так, если поставить... Блин. Смотрите, какая большая область действия. Он стоит прямо перед ним, и все равно здоровье снимается. Если поставить...
Я думал, может, можно два вместе сразу же подрывать, но, видимо, нет. Так не получится. Сорок 4% без метра. Но опять же, это только с засетапленным шариком. Так. Если, скажем, я вот из светлой стойки решил закомбить. Учитывая то, что теперь можно игнорить эти. Очень медленно лечит до сих пор. Вот поставлю, скажем, здоровье 10%, да? Вот что это такое? Они до сих пор не сбалансировали ему лечение. This healing still sucks. I mean, let's compare, for example, these two. Note that while Liu Kang is healing, he can't move and he is absolutely vulnerable to any attack. While Kotal Kahn can throw his projectiles, block, move a little bit, you know, while healing. This sucks. Так. Sorry. Let me heal to the maximum. And then I will do the same with Kotal Kahn. While Liu Kang will be healing himself. This healing sucks. It's too slow.
Look at this shit. Kotal-kan heals faster and he can still move. Not to mention that Kotal-kan has enhanced version of healing. I mean, look at this shit. And I can block. I can stand and block. While Liu Kang is completely vulnerable. I can heal, and Kotal-kan can heal himself and still throw projectiles. And he heals really fast. Duelist healing sucks. I don't know why they can't fix healing. He doesn't even have enhanced version of healing. Yes, he can run cancel it, but it's useless. Or maybe not. Who knows? It's a gimmick. By the way, about breaking the armor, let's try and break his X-ray. Oh!
Nice. I wonder if that's a bug. I mean, look, if I block standing, I get a pushback from X-ray. If I block ducking, I remain on my place. Well, Duelist is definitely much more viable now than he ever was. Ah!
I have enlightened. Hattrick still can't call his head back while teleporting. That sucks. I mean, he can do this after jump, but not after teleport. That's stupid. Almost. Or not. Yeah. Full screen. I wanted to check Master of Storms. Reading.
I think he got some buffs. Oh yeah, this is me. This is a mid attack now, which is cool. You can't duck anymore. Skywalker, I think ESL Season 4 will happen thanks to this patch. I think this patch might make this game fresh again. Because it's not bullshit versus bullshit anymore. I think this game might become smart. I mean, you have to play smart in order to win. Not just, you know, these constant 50-50s, block pressure with no gaps, and stuff like that. Sorry guys, my DualShock
just died. Well then, I'm going to end stream on this note, so I think that this patch will help Liu Kang, at least to my favorite variation, Duelist. It will finally become viable, thanks to the buffs that Red Orbs have got, and he is buff charging. It's going to help him a lot, especially since there will be no more armor launchers, so his pressure will be legit through forward 2-1-3 and down down 1. It was legit at the release, but then they nerfed his forward 2-1-3 and it affected his pressure a lot. Sorry Skywalker, I need to sleep, I have to go to work tomorrow and it's already almost midnight for me. It's 11:15 PM for me already. So I'll have to end the stream. Besides, I'm not a Kitana pro player, so I can't talk much about her. Okay guys, thank you for coming. I think this patch will help this game to be resurrected for tournaments. And if this happens, well, this will be a great time for MK community. Maybe even when Injustice 2 will come out, people will still be playing Mortal Kombat X, if it will be handled properly through patches further. Because NetherRealm said that this will not if something broken will happen with this patch. So have a good night and play Liu Kang for the Shaolin guys. See you later.